разберем упражнения медленно. То есть вы можете их делать и по таймеру, или под какую-то медленную музыку. Первое упражнение у нас бабочка. В положении лежа, канасана. Да, поцелуй меня. Вот здесь расслабились. Это упражнение классное для расслабления. Если подушечку положить, еще круче будет. Но нам-то надо тазобедренный сустав. Поэтому поднимаем ногу и делаем, смыкаем книжечку, а голову поворачиваем в противоположную сторону. Желательно, чтобы ноги сомкнули колени, почувствовали, как тянется спина, руками держим так, чтобы лопатки не поднимались. Эти лопатки на месте, а сгибание идет в поясничном отделе. Выдох, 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 выдох. Можно полежать. И вдох. Этот комплекс вы уже в кровати полностью не сделаете, потому что там стена пригодится. Ну и отдыхаем. Вот бабочка порхает, полетела. Второе упражнение будет больше на пресс и на сгибание в тазобедренном суставе. Но еще и мы притянем к себе руки в кистевой замок и притянули к себе ногу насколько можем. Это можно, конечно, тут еще и ногой побаловаться, стопой притянули. Теперь две ноги, поза свободного ветра, тут могут газы выходить. И теперь ноги поднимаем 25 градусов. Мне хорошо, могу полежать, но это надо на весу держать. Потом еще раз поза свободного ветра. И поставили ноги в исходное положение. Если посчитать, получается так. Раз, два. Выдох. 4, 5, 6, 7, 8. Чем ноги ниже, тем сложнее будет их удержать. Но 45 градусов полегче. Вот здесь вообще вес распределяется. А вот тут уже потруднее. Видите как? Еще пониже пресс напрягается. Вот эти два упражнения типа разминки. Ищите свой вариант, чтобы у вас получалось легко. Сравнительно.